Паш. Да, пошел. Здравствуйте. Вот решили первый раз выгулить лодку с мотором. Вот. Хорош, ты давай, на тебя люди смотрят. Лодка Smart компании Посейдон SM290 и мотор Mercury 3,3 лошадиных силы. Ну заводи. О, поплыл, заводи давай. На, теперь ты вот так держи его в фокусе и приближайся. Когда он все, ну, уже можно приблизиться, чтобы он нормально видел. Лодочка только проходит обкатку. Плыви уже ее. Нормально, с той стороны дерева зайти. Так, хоть какая разница, что за ним вокруг. По берегу бегать буду. Ну поплывешь ты. Ага. Снимай. Все, уплыл. Там приближай, походу, Да, я уже на всю приблизил. А, ну смотри, сильно на всю не надо. Так, сейчас прыгнул. Ну куда ты плывешь? Выпендривается. Плывет. Тут леска натянута, давай подальше. Так, что леска натянута. Попер собирать наши такие духи. Ну, все. Ну что, выключать?